Я на сегодняшний день исполняющий обязанности директора Криворожского государственного цирка и был участником конкурса на вакантную должность генерального директора Державной цирковой компании Украины. Прошел конкурс. Конкурс проходил 25-26 августа. Я являюсь победителем этого конкурса на должность генерального директора. Прошел честно. Прошел из-за того, что имею большую практику работы в цирковой отрасли и много лет был руководителем. Сегодня вообще непонятная ситуация, вот Людмила Алексеевна сказала, с людьми, которые жалуются. Сегодня написали жалобы люди, те, которые не прошли конкурс, не прошли из-за того, что они не профессионалы этого дела. Подписались в этом письме в обращении к министру нашему вице-премьеру, к депутатам, да, о том, что комиссия была нелегитимна, о том, что было давление на комиссию. Ну, я не знаю, какое было давление, если люди все известны, я не думаю, на сегодняшний день, не ни один из членов комиссии не подал никакого письменного, я не знаю, и устного даже, Заявление о том, что на него было какое-то давление. Понятна ситуация о том, что люди недовольны, они не пошли по конкурсу: давайте будем жаловаться. Давайте будем делать второй конкурс, собирать вторую комиссию. Но сегодня собрать вторую комиссию, то то же самое, другие участники начнут жаловаться. Эта комиссия была собрана специально по тех претендентов, которые перед этим не пошли. Это может длиться бесконечно. А церковная отрасль немножко уходит по наклону вниз. Кто такие? Люди, которые э, пишут, пишут они на протяжении даже более чем 20 лет. 20 лет они, как только министр культуры у нас в Украине меняется, они сразу приходят в министерство и пытаются добиться каких-то должностей.